Привет, друзья! Вы на канале Матюсины рецепты, и сегодня мы будем готовить с вами гречку по-купечески. Очень вкусное блюдо, часто его готовлю дома, и прям вот добавки просят абсолютно все. Для этого блюда нам понадобится лук. Лук я уже помыла, почистила и режу на небольшие кусочки. Луковицу возьмите такую, среднюю, можно даже взять и побольше, потому что в это блюдо не нужно жалеть овощей. От этого оно только станет, если чем больше овощей, тем оно будет у вас вкуснее и сочнее. Можете лук порезать покрупнее, если вы любите. Я крупный лук не люблю, я люблю помельче. Я взяла такую большую хорошую морковку и натираю ее на крупной терке. Морковки тоже должно быть так нормально много. Вот посмотрите, какая у меня горка получилась, такая солидная. И готовить я буду гречку из куриного мяса. У меня вот такие вот бедрышки куриные. Мне нужно отделить мясо от костей. То есть, в принципе, вы можете взять любое мясо курицы, которое вы любите. Это может быть и грудка. Главное, чтобы не было косточек. Вот, поэтому я сейчас отделяю мясо от костей. Предварительно его, конечно, помыла. Вот. Можно также использовать в рецепте любое другое мясо, которое вы любите. Это может быть и фарш, и либо говядина, либо свинина. Главное, чтобы без косточек. И мясо мы еще будем резать на небольшие кусочки. Друзья, подробный рецепт смотрите внизу под этим видео. И не забывайте подписываться на мой канал. Я расскажу вам много полезных и вкусных рецептов. Вот такие небольшие кусочки я режу. Если вы не любите кожу, можете кожу, кстати, не использовать в этом блюде, в этом рецепте. Это все, конечно же, на вкус и цвет. Кто что любит. Это не обязательное условие для этого рецепта. Чем мне нравится гречка по-купечески, что здесь можно немного пофантазировать и там как-то отойти немного от рецепта. Но этот рецепт, который я готовлю, очень вкусный. Вот кусочки мяса у меня уже готовы. Хорошенько разогрейте сковородку. Я буду готовить на сливочном масле грамм 60-70, потому что гречка очень любит именно сливочное масло. Я люблю на сливочном масле готовить. В сковородку отправляем кусочки курицы. Полностью готовить до полной готовности ее не нужно. Она у нас еще доготовится вместе с гречкой. Надо, чтобы она такого была уже белого цвета. То есть, совсем немножко, минут 5 там протушить ее надо. Я сразу мясо посолю. И добавляю еще 2 чайные ложки паприки. Друзья, не забывайте ставить лайки, если вам мои рецепты нравятся. Все хорошенько перемешиваем. Мясо наше уже поменяло цвет. Оно уже стало более таким белого цвета. И сюда можно уже отправлять наши овощи. Лук и морковь. Я отправляю сразу все. И лук, и морковку. Вам может сначала показаться, что очень много овощей, что их гораздо больше, чем мясо. Но смотрите, ничего подобного. Они у вас немножко протушатся и их объем уменьшится.
особенно морковка, ее будет значительно меньше. Сейчас кажется, что вот так много получается. Тушить мы овощи будем минут 10-15 под закрытой крышкой и на таком среднем огне. У меня плита электрическая, я где-то на 5-6 выставляю и вот на такой температуре тушу свои овощи. Они сейчас отдадут немного своей влаги, и в принципе жидкости будет достаточно, чтобы они немножко протушились. Ну вот, пока наши овощи тушатся, я взяла 200 грамм сухой гречки. Ее промыла. Промыть ее нужно прям хорошо, чтобы вода была уже такого белого цвета. Это обязательно. Посмотрите, прошло минут 7. Я открыла крышку, решила посмотреть, как у меня там идут процессы мои. И добавляю сюда еще 2-3 зубчика чеснока. Видите, какая у нас красота, объем у нас уже уменьшается. Вот, все тоже хорошенько перемешиваем и оставляем еще минут на 7, чтобы у нас наши овощи протушились. Очень быстро готовится это блюдо. В принципе, ничего сложного нет. Очень люблю гречку. Гречку люблю вообще в любом виде. И с молоком, и с сахаром, и как гарнир ее использую. Вообще, по-моему, универсальная крупа. Редко вообще встречаю людей, которые не любят гречку. Мне кажется, ее не любят только те, кто не умеет ее готовить. Вот, посмотрите, мои овощи уже хорошо так протушились. Сюда я отправляю гречку промытую. И смотрите, обращу ваше внимание, я ее не перемешиваю с мясом, с овощами. Этого делать не нужно. Я просто распределю ее сверху, вот так вот лопаточкой аккуратно. Кажется, что ее мало пока, но смотрите, она имеет такое свойство, она увеличится у вас в объеме, когда уже будет готово. И ее будет уже достаточно на то количество мяса, овощей, которые я взяла. И заливаю теперь горячей водой. Можно залить даже холодной, но просто придется подождать, когда она у вас закипит. Вот так вот распределяю. Я воды наливаю на глаз. Много доливать воды не нужно. Можно, в принципе, всегда отрегулировать количество воды, если у вас там вдруг ее недостаточно будет. Ну вот видите, она у меня покрыта, ну вот совсем не намного. Вот мой бульон уже закипает. Сюда я еще отправлю несколько горошин душистого перца и 1 лавровый листик. Теперь я ее закрою крышкой, уменьшу огонь, температуру моей плиты. Еще нам нужно досолить нашу гречку, потому что мясо мы солили, гречка у нас не соленая. Я предпочитаю ее сразу посолить. Мне кажется, гречка от этого только вкуснее становится. Попробуйте, достаточно ли соли. Если достаточно, то ее можно накрыть крышкой, уменьшите температуру нагрева. Я где-то ставлю на 3 и оставляю на 25 минут. 25 минут прошли. Смотрите, жидкости уже нету. Если у вас много воды осталось, вы можете в принципе отрегулировать, побольше сделать температуру нагрева и открыть крышку. Тогда у вас быстрее влага выкипит и ее не будет внизу вашей сковородки. Но вот у меня
ничего не осталось. Она такая достаточно влажная и в то же время не сухая. Гречка получилась. Я теперь все перемешиваю аккуратно, и в принципе можно уже подавать на стол. Можете добавить свежую зелень, как вы любите. Очень вкусно, очень люблю эту гречку, она такая получается с таким мясным вкусом. Вот, немножко другая, чем если вы просто приготовите, допустим, мясо отдельно и просто гречку на гарнир. Это совершенно разные блюда получаются. То есть и вы совершенно разный эффект, я бы даже сказала. Друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, если вам мои рецепты нравятся. И приятного вам аппетита!